Тетя Мотя в розовом капоте, дядя Ваня в праздничном наряде, кузина Зина в плаще резиновом, папа в пижаме, на маме шляпа, на сынишке Мишке новые штанишки делают прогулку по нашему переулку. И вдруг явление, всем на удивление, раскрасневшись от жары, молодые маляры, Тит и Вася, дом красят. Разделывают стены под розовый оттенок. Кричит Мишка: «Ишь как! Вот это ловко! Вместо кисточки спринцовка!» А папа Миши: «Удивляйся потише! Разве трудно догадаться, что это механизация? Скоро научатся даже распринцовывать портреты и пейзажи». Оно как-то так четко из того времени переносит в наше время, когда иногда приходится распринцовывать портреты и пейзажи, и механизация, которая, так сказать, абсолютно ассоциируется с оптимизацией, там еще кибернетизацией и прочими словами, когда уходит что-то человеческое, родное, так близкое Есенину и всем русским людям, что вот у человека рождаются такие вот необычные стихи. «Выткался на озере алый свет зари, на бору со звонами плачут глухари, плачет где-то Иволга, схоронясь в дупло. Только мне не плачется, на душе светло. Знаю, выйдешь к вечеру за кольцо дорог, сядем в копны свежие под соседний сток. Зацелую допьяно и замну, как цвет, хмельному от радости пересуду нет. Ты сама под ласками сбросишь шелк фаты, унесу я пьяную до утра в кусты. И пускай со звонами плачут глухари, есть тоска веселая в алостях зари». Есенина, конечно, много замечательных стихов о природе, но как любитель покопаться в человеческих душах, мне больше как-то импонирует лирика Есенина, именно его стихи о любви, потому что так, как чувствовал Есенин, ну, это дорогого стоит. Вы помните, вы все, конечно, помните, как я стоял, приблизившись к стене, взволнованно ходили вы по комнате и что-то резкое в лицо бросали мне. Вы говорили: нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь. Да, понимаете, вот так вот написать, но это вот, дорого стоит. Я говорю, это вот, если представить, что именно человек это же самое чувствовал, то, что он писал, это классика. «Дай, Джим, на счастье лапу мне, такую лапу не видал я сроду. Давай с тобой полаем при луне, на тихую бесшумную погоду. Пожалуйста, голубчик, не лежись, пойми со мной хоть самое простое. Ведь ты не знаешь, что такое жизнь, не знаешь ты, что жить на свете стоит. Хозяин твой и мил, и знаменит, и в доме у него гостей бывает много. И каждый, улыбаясь, норовит тебя по шерсти бархатной потрогать. Ты по собачьи дьявольски красив, такой милый, доверчивый, приятный. И никого ни капли не спросив, как пьяный друг, ты лезешь целоваться. Мой милый Джим, среди твоих гостей так много всяких и не всяких было. Но та, что всех, бессмолвней и грустней, сюда случайно вдруг не заходила, она придет, даю тебе по руку. И без меня в нее уставив взгляд, ты за меня лизни ей нежно руку, за то, в чем был и не был виноват». «Клен
ты мой опавший, клен заледенелый? Что стоишь, нагнувшись под метелью белой? Или что увидел, или что услышал? Или за деревню погулять ты вышел? И как пьяный сторож, выйдя на дорогу, утонул в сугробе, приморозил ногу. Эх, и сам я нынче, чё это стал нестойкий? Не дойду до дома с дружеской попойки. Там он встретил вербу, там сосну приметил. Распевал им песни под метель о лете. Сам себе казался я таким же кленом, только не опавшим во всю зеленую. И, утратив скромность, одуревшив доску, как жену чужую, обнимал березку. Снова выплыли годы из мрака и шумят, как ромашковый лук. Мне припомнилась нынче собака, что была моей юности друг. Нынче юность моя отшумела, как подгнивший под окнами клён. Но припомнил я девушку в белом, для которой был пёс-почтальон. Не у каждого есть свой близкий, но она мне как песня была. Потому что мои записки из ошейника пса не брала, никогда она их не читала, и мой почерк ей был незнаком. Но о чём-то подолгу мечтала у Калины за жёлтым прудом. Я страдал, я хотел ответа, не дождался, уехал. И вот через годы известным поэтом снова здесь, у родимых ворот. Та собака давно околела, но в ту ж мать, что отливом синь, с лаем ливисто ошалелом, меня встрел молодой ее сын. Мать честная, и как же схожи! Снова выплыла боль из души. С этой болью я будто моложе. И хоть снова записки пиши. Рад послушать я песню былую, но не лай ты, не лай, не лай. Дай-ка, брат, я тебя поцелую за пробужденный в сердце май. Поцелую, прижмусь к тебе телом и как друга введу тебя в дом. Да, мне нравилась девушка в белом, но теперь я люблю в голубом. Не гляди на меня с упреком, я презрения к тебе не таю. Но люблю я твой взор с поволокой и лукавую кроткость твою. Да, ты кажешься мне распростертой, но, пожалуй, увидеть я рад, как лиса, притворившаяся мертвой, ловит воронов и воронят. Ну и что же, лови, я не струшу, только лишь бы твой пыл не угас. На мою охладевшую душу натыкались такие не раз. Не тебя я люблю, дорогая, ты лишь отзвук, лишь только тень. Мне в лице твоем снится другая, у которой глаза голубень. Пусть она и не кажется кроткой, и порой на вид холодна, но своей величавой походкой всколыхнула мне душу до дна. Вот такую едва ли туманишь, не захочешь пойти, да пойдешь. Ну а ты даже в сердце не вранишь напоенную ласковую ложь. Ну и все же, тебя презирая, я смущенно признаюсь навек, если б не было ада и рая, их придумал бы сам человек. Мы теперь уходим понемногу в ту страну, где тише благодать. Может быть, и скоро мне в дорогу бренные пожитки собирать. Милые березовые чащи, ты земля, и вы равнин пески. Перед этим сонмом уходящих я не в силах скрыть моей тоски. Слишком я любил на этом свете все, что душу облекает в плоть. Мир осинам, что, раскинув ветви, загляделись в розовую водь. Много дум я в тишине продумал, много песен про себя сложил, и на этой, на земле угрюмой, счастлив тем, что я дышал и жил. Счастлив тем, что целовал я женщин, мял цветы, валялся на траве, и зверье, как братьев наших меньших, никогда не бил по голове. Знаю я, что не цветут там чаще, не звенит лебяжьей шеи рожь. Оттого пред сонмом уходящих я всегда испытываю дрожь. Знаю я, что в той стране не будет этих нив, золотящихся во мгле. Оттого и дороги мне люди,
что живут со мною на земле.